началась застройка, а это да, какая-то приехала харьковская компания непонятная. И она здесь делает все, что она хочет. Потому что она пришла и решила, когда вопрос. Еще в 2005 году. И они сейчас с этими документами и говорят, что мы будем делать все, у нас все есть. Я не знаю, есть ли они, но, но, они, но, но они уже начали строить. А пока это все будет строиться, они это все узаконят. Они узаконят. А мы хотим услышать, но нормальных людей собрать. И что же нам? нам...

нет, они, они считают, что, что, конкретный вопрос, вопрос, что они, могут район, решать, они могут решать вопросы района. Они не могут решать. Они в этом районе не живут, понимаете? Им безразлично, что будет у нас. Я здесь, в простом районе. Ну а вот, что, что, что Я пошел, но патруля, к сожалению, не было. Не было. И не, не было. А это она, вчера была она была в хорошем, вы, лос, вы да? да? мы Вот она как мы, раз и подняла меня. Я вернулся с отдыха, приехал сюда, да. потому что уже в моем районе начинает безобразие. И нас разводят, как лохов. Никто не делал, Это не лозунг. Давайте мы с вами выйдем конкретно на улицу малышка и вы увидите конкретно, что происходит. Давайте выйдем. Вы видели? Я знаю, что рисует не одна картинка, а происходит меня, другое. Меня, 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 Районная администрация я, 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 разводит я, я, руками, говорит, мы ничего не сделать не можем. Скажите, вы сегодня... Вы говорите, Я Я вот, просто вижу, как полигон...

Давайте сейчас выйдем и покажите мне в голове там, что вы знаете, что, что есть в реальности. Какие предложения собрать нормальных людей, нормальное нормальном нормальное, Адекватный человек. И мы должны и решать ситуацию. Да они, они будут готовины. А это будет это мы мы можем и будет она строиться. Мы делаем решение делать. Не мы можем говорить... да, я я не не а я говорю, а вы... нет, подождите, вы специалисты, вы же делаете да. для, для нас да. это. А я говорю, а он нам а не надо. Ваша эта красота я не нужна. Вы спросите, что нам надо. Понимаете? Я вам говорю, вы этот документ уже открытый, а с вы спросите, что нам надо, и тогда мы будем с вами разговаривать. Так вы же не спрашиваете. Вы спрашиваете у работников СГА. Вы понимаете?